Я вас уже давно не видел, Артем. Ну, повернитесь, пожалуйста. Здравствуйте. Артем Иноземцев. Будет уже в ролике. Давно не бачилось. Вот, дуже приятно. 0-0, 0-0. 4 хвилины зиграно. Тирос, маяк. Маяк, Тирос. Друга ты финальная игра. Ничная, ничная хоккейная лига. Подильский дивизион Аматорской хоккейной лиги Украины. Увага! Вау! Фиксирует арбитр шайбу в сетке ворот. Андриан только вышел буквально и в ривных складах забрасывает Тирос. Ну, совещание какое-то есть, но не знаю. Может нападение, да так, секунду, секунду. И Сергей Акрема показал взятие ворот. Но может будет и спорный. Если понадобится видео, то предоставим. Повещу. А, за... а забросил кто? Руслан Ачинашко, автор шайбы, и Николай Полищук. Возможно так, я услышал, но это... Полищук, Николай Полищук, Влад Ильиных. Ну вот тут по он из кабинки, из домика говорит, получается так. А там вакуумная атмосфера, поэтому... Николай Полищук. Ну там всей командой, и Руслан Ачинашко также участвовал, поэтому я где-то может и не уследил сильно. 2-1-0. Тирас попереду на пятой минуте первого периода. И открывают рахунок в ровных складах. Вам тут не рецепт у нас эту игру. Приветствую, приветствую, Кирилл. Здравствуйте. Кирилл Бойко также здесь с нами. 1-0. 1-0, Дракунок.